Доця по моей просьбе принесла волшебный пакетик со своими бухурами. И я у нее тут ликвидирую чуть-чуть, по чуть-чуть. Давай. Процедура. Вот это. Она меня сейчас в шок погнала. В Таиланде купила вот этот вот мешочек, говорит, заполнен был до сюда. За 4000 дирхамов. Вот эти вот деревяшки стоят. Вот они. В общем, это я в коробочке себе нагребла. Что-то больше, что-то меньше. Смотри, она сейчас в год лежит. У нас простой койл, я нагреваю. Нет, это не надо нагревать, смотри. Клавиш. Сам, вот да? видишь? А когда его уже загружать? Смотри, смотри. Когда класть? Когда он полностью закончится. Ты можешь видеть он. Так это не надо на улице делать? Не, ничего не будет. Нет, запах идет. Не, ну пробуй. Оно не остается. Я делаю. Это только для бегина. Короче, костер посреди комнаты жжем. Да. Это его надо разжечь. Сейчас он перестанет дымить. Все. Теперь клади. Не, мне этот койл не нравится. Мне нравится простой, который нагреваешь и все. Я его взяла, чтобы на газон долго не стоять. Нет, мне не нравится этот костер. Начинается он. Это сам, он медленнее сам зажигается, потому что он Так это деревяшка, а здесь она вся в маслах. В общем, вот такие вот разновидности бухура. Ну вот этот самый дорогой, да? Потому что в него не добавляют ничего. Все равно оно вымачивается в каком-то Нет, растворе. из него берут ойл. Из него? Из него берут А ойл. тут добавляют еще, Да, да? а тут сюда добавляют. Вот это вот местные женщины у нас производят. В общем, вот такие вот все разные штуки для ароматизации дома. Но так как канцероген, я это делаю крайне редко. Но койл мне это не нравится, точно. Богатство. Что-то я подсела на него летли. К чему бы это? Арабизация происходит полным ходом. Арабизация. Слова придумываем тоже по ходу пьесы.